Зборна, зборна Збройних сил України з греко греко-римської боротьби зайняла перше місце, обійшла збірна Кореї і збірної Росії. І 110 10 країн. Українська збірна військовослужбовців Збройних сил України зайняла 10 місце. Общее наше командное место, в принципе, я считаю неплохое. Не только моя одна медаль. Их у нас, если вы знаете, достаточно много. Ну, защитили спортивную честь страны, достоинство. Соревнования проходили в Японском море. То есть было 20 экипажей с разных стран. Потом, ну, 4 или 5 дней проходили гонки, то есть провели 11 гонок, то есть мы по итогам 11 гонок мы выиграли. То есть там были достаточно серьезные соперники, но по сравнению с чемпионатом мира, которым я, который я выиграл месяц назад, то он, конечно, намного уступает. Но в любом случае я доволен, медаль есть.